как говорится, новый челлендж. Топор и костер. Будем ничего не создавать, вернее ничего не строить. Единственное костер, потому что, извините, нам есть надо, умрем мы быстро без пищи. Топор нам дается в начале игры. Ну, еще там какая-то косточка, которая светится, переносная лампочка. Все, больше нам ничего не надо. Как мы видим, сложно. Охотники включены, хотя они не появятся, потому что мы БСУ не поставим. Запускаем. Ой, елы-палы. Ну, а что делать? Что Попробуем. случилось? Ну, попробуем. Я знаю, что это будет сложно. Я запустил.